Кстати, если что, я не сторонник того, чтобы делать супер-пупер нафаршированную сантехнику и вообще какие-то прям суперсложные инженерные системы, потому что все должно быть в меру. И если вы устанавливаете какое-то оборудование, вы должны точно понимать, зачем оно вам. И если есть возможность отказаться, нужно рассмотреть хотя бы вот этот вариант, потому что не всем оборудованием, которое вы поставили по такой стратегии, вы потом будете пользоваться.